Всем привет! Вы на канале полезных советов и крутых лайфхаков. Наверняка вы сталкивались с такой проблемой, как вот это. Посмотрите внимательно. Поднимая крышку унитаза, он постоянно бьется об бачок. И с этим, казалось бы, нельзя ничего поделать. Но как раз таки вот эта проблема может испортить ваш бачок, он попросту может треснуть от частого ударения о крышку. Крышка, казалось бы, нормальная и опускается все медленно, но не предусмотрели производители вот этого. Как я выхожу из этой ситуации? Все очень просто. Берете, покупаете обычную уплотнительную ленту, желательно белую, в строительном магазине для дверей. Она есть выпуклая или вот такая плоская. Это уже на ваше усмотрение. И все, что нам нужно, это отрезать кусочек и приклеить ее. Все. Отрезаем маленький кусочек этой ленты и клеим вот здесь, где оно ударяется. Давайте же посмотрим результат. Все у нас получилось. Одной проблемой стало меньше. Я делаю даже не так. Я клею ее на весь бачок. Вот так. Это красиво и мне в принципе не мешает. Смотрится довольно-таки эстетично и практически незаметно. Но результат очень и очень радует. Это поможет уберечь ваш унитаз и решить головной боли, этого стука неприятного. Если вам было видео это полезно, подписывайтесь на канал, поддержите меня лайком и до новых встреч всем, удачи, скоро увидимся.